Военные самолеты летали сегодня не только над Гастомелем. Учения с названием «Перспектива-2012» охватили почти все отечественные полигоны. В Житомирской области при поддержке авиации тренировались пехотинцы. Живым вернулся Евгений Кожирнов. По легенде учения украинским пехотинцам предстоит отбить нападение крупной вооруженной банды в 700 человек. Десантники форсируют реку, занимают плацдарм и при поддержке авиации переправляют на другой берег технику. Ощущение реализма почти стопроцентное. Закрепившись на захваченных позициях, пехота контратакует. Здесь применяют реальные боеприпасы, хотя и стреляют по макетам. Одна из главных целей учения «Перспектива-2012» – использование и испытание современного оружия и последних разработок техники. К примеру, вот с такого Т-64 «Булат» сегодня впервые за историю украинской армии стреляли управляемым снарядом. Стрельбы командование оценило на 5 с плюсом. На полигоне новые не только боеприпасы, но и форма десантников и их оружие. Евгений свою экспериментальную винтовку получил всего неделю назад. Винтовка МЗ-15 «Командос». Стреляю тремя калибрами. Три заменных ствола, лазерный прицел, коллиматорный прицел, место для фонарика. Руководство Министерства уверено, модернизация армии, вопрос ее жизни и смерти. У нас есть технологии, а это значит, что эти технологии нужно просто взять нам сейчас в армию. Как только мы возьмем это все, все эти наработки, это и навигация, и цифровая связь, как только мы это все возьмем... Мы качественно изменим облик наших вооруженных сил. Кроме технической модернизации в армии наметили и кадровые усовершенствования. Планируют сократить 8 тысяч человек, но командование обещает боевых подразделений увольнения не коснуться. Евгений Кожирнов, Сергей Мос, события, Житомирская область.